Ассаляму алейкум! Добрый вечер, дорогие друзья! Вы на канале «Вкусная еда с Хадиджей». Сегодня вашему вниманию хочу предложить рецепт очень вкусных, нежных чуду на тонком тесте с сочной начинкой из рикотты. Они такие аппетитные, просто тают во рту. Очень часто я их готовлю. И сегодня рекомендую и вам приготовить их вместе со мной. Итак, давайте начнем приготовление. Я всем желаю удачи на кухне. Сначала просеем муку. 500 грамм муки пшеничной высшего сорта отправляем в глубокую миску. Просеиваем. Нам нужно приготовить мягкое тесто. Сюда добавляем 300 мл воды комнатной температуры. Одну чайную ложку соли. Можно предварительно соль в воде смешать, можно так. И где-то 2 столовые ложки растительного масла. Все, замешиваем тесто. Тесто не должно быть твердым, так как мы готовим тонкие чудо. По такому же принципу и азербайджанские кутабы готовятся. Тесто должно быть мягким. Любая начинка. Готовится вот такое пресное тесто. И вы можете наслаждаться, готовить великолепные ужины, завтраки. Если куда-то в поездку, в дорогу, очень удобные лепешки. Выкладываем на стол и формируем комочек теста. Мука может отличаться, поэтому смотрите на готовый продукт. Такое тесто у нас в итоге должно получиться. Если у вас слишком оно тугое, немножко добавьте воды. Дольше вымесите, и оно будет у вас однородным. Все, собираем в комочек и хотя бы минутки 3-4 вымешиваем. Вот посмотрите, какое тесто у нас получилось. Великолепное тесто. И не тугое, и не жидкое. И сейчас отправляем его в пакетик и дадим ему минут 10 отдохнуть. Для начинки нам понадобится 5 яиц и желтки и белки вместе. Соль добавляем по вкусу я обязательно потом пробую. Точно так же и с другими специями. Чеснок я добавляю пол чайной ложки чеснока сушеного. И добавляю одну чайную ложку черного молотого перца без верха. Все смешиваем. Готово. Добавляем к рикотте. Здесь у меня сыра рикотта 750 грамм. Добавляем смесь яичную сюда же. Добавляем сюда же 60 грамм растопленного сливочного масла. И все хорошо смешиваем. Если вам тяжело работать с начинкой слишком жидкой, вы поставьте на час начинку в холодильник. Масло стабилизирует начинку и вам будет легче работать с ней. Тесто великолепно наше отдохнуло. И сейчас мы делим это тесто на 8 частей. У меня получилось 8 шариков. Каждый шарик по 106 грамм. Минут 5 дадим отдохнуть. И сейчас раскатываем каждый шарик как можно тоньше. У меня варочная панель прямоугольная. Поэтому я не делаю их круглой формы. Они у меня будут полумесяцем. Очень удобно раскатывать именно длинной скалкой. Подготовленный пласт сворачиваем, я перекладываю на лопатку, так удобнее, и формировать буду здесь, чтобы сразу потом выкладывать на варочную панель. Распределяем немного, вытягиваем тесто и выкладываем начинку. У меня начинка жидковатая, поэтому я все делаю аккуратно, распределяю ровным слоем, оставляю от краев обязательно место для защипа и вот таким резким движением накладываю тесто. Пальчиком прохожусь, так чтобы начинка не вытекала. Можно пройтись несколько раз. Если у вас прилипают пальцы к тесту, тесто очень нежное, нужно немножко подпылить мукой пальцы. И проходимся фигурным резаком. Вот такая красивая заготовка у нас получилась. Тестируем ее на лопатке и выкладываем на варочную панель. Она у нас уже хорошо разогрелась на среднем огне. И как только до золотистых первых пупырышек, переворачиваем. Обжаривается буквально 2-3 минуты. И теперь только успевай, одно за другим. Очень быстро готовится. И обязательно готовые чуду смазываем сливочным маслом, чтобы они были еще нежнее и вкуснее. Такие чуду готовятся очень легко и просто. Конечно же, навык приходит с годами. От раза к разу у вас будет все лучше и лучше получаться. Просто нужно пробовать быть смелее. Перед каждым чуду варочную поверхность обязательно протираем влажной тряпкой. И складываем на отдельное блюдо готовые чуду. Посмотрите, какие они нежные, какие тоненькие. Тонкое нежное тесто и сочная вкусная начинка внутри выкладывая одно чудо на другое, покрываем сверху пленкой и полотенцем, чтобы они еще больше пропаривались и оставались горячими. Обычно такие чудо подаем горячими, либо на завтрак, либо на ужин для своей семьи, либо для компании друзей. Поверьте, от такого лакомства никто не откажется. У нас уже готова целая стопка чуду. Они великолепно выглядят и очень аппетитно вкусно пахнут. Всем настоятельно рекомендую приготовить их по этому рецепту. Порадуйте себя и своих любимых. Если вам понравилось видео, ставьте лайк, дорогие друзья. Поддержите наш канал лайком. Делитесь моим видео со своими друзьями и близкими и в соцсетях. Пишите в комментариях, как получается у вас, что бы вы хотели со мной еще приготовить. Отдельное спасибо за фотоотчет в Instagram Direct. Если вы еще не подписаны, обязательно подписывайтесь и не забудьте нажать на колокольчик справа, чтобы не пропускать выход нового видео. Я не прощаюсь с вами, а говорю лишь пока-пока, до новых встреч на канале. Вкусная еда с Хадиджей.